Когда чувствуешь за спиной смерть, понимаешь, что уже ничего не будет, как прежде. Огонь! Быстрее! Мы вот-вот ее потеряем. Я оставляю вас играть в докторишек, а сам буду думать о своем следующем ходе. Беру командование. Токио, опусти чертов пистолет. Мы обязаны сохранять ситуацию под контролем. Это вы дали приказ убить ее? Ракель Мурильо оказала сопротивление. Мне не до этого, она сама себя казнила. Я все еще здесь, профессор. Они допрашивают ее. Заслуживаешь ли ты провести 30 лет жизни в тюрьме из-за какого-то клоуна в маске? Так что выбирай. Или это, или еще сможешь растить свою дочку. Мега-маньяк. Он одержим властью. Если он не главный, он сделает все, чтобы добиться этого. Ему будет все равно казнить, предавать, сеять хаос. Он будет уважать иерархию. Ты знаешь, что надо делать. Не будь трусом. Стоять! Скоро увидимся. Можно узнать, какого черта ты не стрелял? Как ложусь, я все переживаю за нас. Сеньор, у меня автоматическое оружие, гранаты, все. Что бы вы ни сделали, это будет считаться законной защитой. Зачем ты это сделал? Спасение плана. Я дам тебе шанс оправдаться. Уважаемые заложники, я вернулся. У нас убийца на свободе, не время ссориться. Отпусти ее. Я сказал, что убью тебя. Профессор, Гандия застрелил Найроби. За то, что сделали с Найроби, они получат в стократном размере. Меня поместили в такую маленькую камеру, что я мог только стоять. Ты будешь отстранена от этой операции и признаешь, что были совершены незаконные действия. Меня поддержали все. Национальный разведцентр, руководство полиции и Министерство внутренних дел. Все знали об этом. Ну а теперь знаете и вы. Большое спасибо. МВД требует ее немедленного ареста. Эту чертову суку надо закопать. Сначала они поедут в Верховный суд, а оттуда в тюрьму. И вот наступает момент Дэвида Копперфильда. Лиссабон. Марсель. Полетели! Можешь совершить лишь один подвиг, вернуться к жене и сыну. Давай, бегом! Быстрее! Я иду на крышу, сеньор! Прошу эвакуацию! Прошу эвакуацию! Добро пожаловать в банк Испании! Это война, и мы выиграем. За Найроби. За Найроби. За Найроби! За Найроби! Шах и мат, сукин сын.